Куда умчалось время? Непонятно. Тот день далеким стал уже, когда со всех концов России необъятной учиться вы приехали сюда. К нам в ЦРС, кому-то незнакомый, тому, конечно, кто приехал в первый раз. Волнуясь, уезжали вы из дома. Волнуетесь, наверное, и сейчас. Ведь наступило время расставания. Увы, его остановить нельзя. Но мы друг другу скажем «до свидания». Ведь мы же не прощаемся, друзья. Дорогие друзья, отдел культуры также поздравляет вас с окончанием обучения. Мы вам желаем, чтобы все те знания, навыки, умения, которые вы здесь приобрели, обязательно пусть пригодятся вам в вашей жизни. И я думаю, что вы с теплотой будете вспоминать о нашем центре, потому что все вы приехали из разных уголков нашей страны, но познакомил и подружил вас наш небольшой подмосковный городок. Волоколамск. Я думаю, вы с теплотой будете вспоминать о нашем городе, о том времени, которое вы здесь находились. Я думаю, что вы провели это время с пользой. И по традиции сегодня выпускной концерт, который открывает Асадуллина Альбина. Встречайте! Проводя в небе промелькнувшая звезда.
вручаем Альбине шоколадку к чаю, но самой большей наградой для нее будут еще громкие ваши аплодисменты, чтобы она их надолго запомнила, и чтобы вы запомнили тоже Альбину, ее голос, ее пение. Альбин, спасибо большое, приезжай к нам еще. Мы приглашаем на эту сцену Волкову Ольгу, нашего замечательного преподавателя. Давайте тоже встретим ее бурными аплодисментами. Поздравляю всех выпускников. Желаю всем всего самого доброго и светлого. И пусть все, что вы здесь, все, чему научились, все, с чем вы встретились, хорошим, с кем встретились, все это вам поможет в вашей жизни. Мы очень надеемся на это. Участники концерта у нас в шоколаде. Вот. Ну и прежде чем я объявлю следующего участника, хотелось бы несколько строчек вам прочесть. Я думаю, что эти строки подойдут для каждого из нас. Учитесь управлять собой. Во всем ищите доброе начало. И споря с трудной судьбой, умейте начинать сначала. Споткнувшись, самому вставать, в самом себе искать опору,
при быстром продвижении в гору друзей в пути не растерять. Не злобствуйте, не исходите ядом, не радуйтесь чужой беде, ищите лишь добро везде, особенно среди тех, кто рядом. Не умирайте, если живы, поверьте, беды все уйдут, несчастья тоже устают, и завтра будет день счастливый. А я хочу на эту сцену пригласить Кулакова Тараса. Давайте мы его встретим бурными аплодисментами. Начну со стиха, потом спою песню. Называется стих «Ангел ночи». Солнце прощается с нами известным словом «закат». Ангел ночи кочегарит свой старый фонарик. Скоро он полетит зажигать небосклон, неизбежно рождающий в ком-то высокие чувства. Чистит крылья красивый и маленький Бог, из чертога небесного глядя на грешных. Время еще не пришло, но давно он готов заниматься своей извечной работой. Стрелы любви на время прячет Амур. Его лук не молчит, он просто меняет колчан. Сердце, пронзенное этой новой стрелой, заставляет долго не спать в эту звездную ночь. В горной стране покидая дневные пещеры, занимая свои голубые поднебесные кручи, разбредаются демоны, чтобы вкусить наслаждение. Глядя в небо, обхватив колени руками, на болоте сходятся в танцы русалки и лешие. Вскипает волна от их бешеной пляски. Ведьмы идут в леса собирать траву, чтобы сделать кого-то счастливым, а кого-то несчастным. Маленький Бог покидает небесную хижину. От его фонаря загораются первые звезды, а потом он, ликуя, окунает в них весь небосклон, поднимаясь все выше и выше, к самым далеким. Сейчас песня. Повесил свой сюртук на спинку стула музыкант, расправил нервной рукой на шее черный бант. Подойди скорей поближе, чтобы лучше слышать, если ты еще не слишком пьян. О несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творилось на твоей земле, все в этой музыке ты только улови. Вокруг тебя шумят дела, бегут твои года. Зачем явился ты на свет, ты помнил не всегда. Звуки скрипки все живое, спящие в тебе разбудят, если ты еще не слишком пьян. О несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле, все в этой музыке ты только улови. Устала скрипка, хоть кого составит боль и страх. Устал скрипач, хлебнул вина, натягивая фрак. Попрощавшись, позабыв немой футляр, словно был старик сегодня пьян. А мелодия осталась
ветерком в листве, среди людского шума, еле уловимо. О несчастных и счастливых, о добре и зле, о лютой ненависти и святой любви. Что творится, что творилось на твоей земле? Все в этой музыке ты только улови. Шоколадку, и хочу сказать Тарасу спасибо большое за его юмор, за его всегда хорошее настроение. У нас есть чему поучиться у Тараса, да? Нам есть чему поучиться. Ну вот у нас тут на днях проезжал цыганский табор, и одна цыганка у нас осталась в нашем городе, отстала от своего табора. Решили мы ее сегодня сюда пригласить. Давайте мы поаплодируем. Давай для цыган. Замечательную девушку, очень красиво поет, и уже звучала в ее исполнении песня на японском языке, все поняли, сегодня поэтому она решила спеть на русском языке. Встречайте, Ольга Гусева. Тишине глаз, а еще вина.
тебя, знаю, что получу все, что не захочу, лишь бы мне все успеть. Я у твоих мой, спасибо не говоришь, в этом тебе помог Бог, его и благодари. Возможность еще насладиться Олиным творчеством, талантом. Спасибо. Давайте мы еще поаплодируем. Прежде чем я приглашу следующую участницу концерта, хотелось бы сказать о ней несколько слов. Ей все завидуют немного, как легко поет она всегда, и голос у нее воистину от Бога. И этому не научиться никогда. Я думаю, вы догадались, о ком идет речь. Это Антипова Виктория. Встречайте! Добрый день. Поскольку я живу на севере, первая моя песня будет про север. Милый север в миниатюре отразился в душе моей. То гудит в ней снежная буря, то июнь расцветает в ней. Гудит в ней снежная буря, то июнь расцветает в ней. То хрустальным мартовским звоном, то осенней тягучей мглой, то надеждой, то счастьем, то стоном, и всегда мой любимый тобой. Надеждой, то счастьем, то стоном, и всегда мой любимый тобой. Я буду.
была Токуджава, грузинская. Виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, с пены гроздья сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешения. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешения. Иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя дали, в черно-белом своем преклоню перед ней голову, и заслушаюсь я и умру от любви и печали. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Закат по углам залетает, пусть опять и опять предо мной проплывут наяву милый буйвол и синий орел, и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Белый буйвол и синий орел, и форель золотая. Зачем на земле этой вечной живу? Я хочу, чтобы вы еще поаплодировали, потому что исполняла эти две песни Антипова Виктория и аккомпанировала она же себе на гитаре. Поэтому хлопаем вдвойне. Да, приветствуем. Вот здесь камера стоит. Куда? А? Говорю, отойду на минуточку. Здесь камера стоит. Куда? Сейчас приду. Вставать нечего. Дорогие друзья, нам в этот раз посчастливилось познакомиться с такой замечательной парой Семененко Ольга и Семененко Леонид. Очень творческие люди. Конечно, у них закончилось время обучения, они уезжают, поэтому сегодня мы им предоставим возможность показать себя, скажем так, во всей красе. Они мастера слова, и Леонид аккомпанирует и поют, и Ольга, и Леонид. В общем, все вы сейчас увидите и услышите. Ну и начнет, наверное, Ольга. Да? Ольга, идите сюда. Давайте мы поаплодируем, поприветствуем Семененко Ольга с шуточным стихотворением. Я хочу сначала от имени нашей семьи поблагодарить всех сотрудников центра за внимание, профессионализм, за доброту и любовь, не меньше, как любовь к своим подопечным. Ну вот, большое вам спасибо, здоровья вам, успехов в работе и большого счастья в личной жизни. И хочу пожелать вам, прочитав вот этот фельетон, чтобы не было у вас таких слушателей, как Капа на курорте. У бедной у Капы нахмуренный лоб. Было у Капы семеро хвороб. Нервоз, психоз, цирроз, тромбоз, лейкоз, склероз, да еще и токсикоз.
характер был у Капы. Нельзя сказать, что слабый. В столовой поутру найдет диет-сестру, посудницу и кока и доведет до шока. Как пустит в них под нос. Вы что здесь в самом деле? Все с жиру обалдели? Котлеты, винегреты, омлеты и лангеты. А у меня цирроз. Вас палкой надо бить, чтоб знали, как кормить. Потом бежит к завхозу и волю даст психозу. Начнет с порога штурмом. Ты за решеткой не был? Где импортная мебель? Где спальный гарнитур? Вас в шею надо гнать, чтоб знали, как снабжать. И, наконец, к завмеду. К министру я поеду, чтоб знали, как лечить. Забытый пляж и море, и санаторий вскоре был страхом обуян. Уже на третьи сутки замолкли смех и шутки, и песни, и баян. А через 2 недели все страшно похудели. У доктора нервоз, у медсестры склероз, у повара цирроз, у дворника невроз. В налетах, передрягах нескучно время шло. Поправилась бедняга на 22 кило. Спасибо большое. Мы уезжаем в Мордовию.
И сейчас мы вам споем песню о нашей Рузаевке. Будете, когда проездом или попадете, вдруг занесет вас, просим в гости к нам. Сюда и спеть могу.
соседкам любовью нежную песню нарожаю, деткам. Ты только шевелись, я деревенская, я деревенская. Ты не смотри вокруг, ты погляди сюда. И спеть могу, и сплясать могу, а полюблю того, так навсегда. Ольгу Семененко отпускаем со сцены. Леонид остается, и к нему еще выходит Никитин Александр. В их исполнении прозвучит композиция «Чардаш Монти». Thank you.
в конце сыграем. Еще немножко попоем и сыграем. На сцене Леонид Семененко. И еще мы приглашаем сюда Поздееву «Любовь». Шуточное стихотворение и шуточная песня. Встречайте бурными аплодисментами. Петр Градов. Песня о мужской любви. Я давно, друзья, женился. У меня семья. Но недавно вот влюбился, как мальчишка я. На мечту она похожа, лучше в мире нет. И меня она моложе, ох, на много лет. Думаю все о ней и мысли, к ней всегда спешу. Ее в буквальном смысле на руках ношу. Признаюсь любви ей снова, а она молчит. И в ответ пока ни слова мне не говорит. Улыбается при этом уголками глаз и меняет туалеты день по 10 раз. Я влюблен, молчать не в силах, петь готов о ней. Ну а ей, дочурке милой, ровно 10 дней. Песенку, друзья, разучить несложно. Под гитару можно петь, без гитары можно. Даже если вам медведь наступил на ухо, эту песню можно петь, не имея слуха. Потому что в ней всего целых 2 аккорда. Эта песня хороша, как острее картоха. Тот, кто песен не поет, поступает плохо. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Тот, кто двойки получал на уроках пения, тоже хочет песни петь, лопнуло терпение. Дует ветер в феврале и метет поземка. И не важно, что орешь, главное, что громко. Шоколадку что не дали? Следующий номер вышли. Любой поэт, любой певец всегда аплодисментам рад. Для них награды лучше нет. Признание выше всех наград. И ваши громкие аплодисменты, потому что у нас аккомпаниатор уже который раз не меняется. Это Семененко Леонид. Давайте ему поаплодируем. И следующие 2 песни прозвучат в исполнении Пивоваровой Лидии. Встречайте. То ли найду свою судьбу.
взгляд задумчивый твой всегда со мной. Ты, любимый мой, не встреченный мной, знает сердце, что такое. То молчит, а то опять запоет. Не пытайся, не скрывайся, неразгаданное счастье мое всегда со мной. Голос твой, взгляд задумчивый твой всегда со мной. Ты, любимый мой, не встреченный мой, я не скрою всей душою. Я хочу тебя увидеть, найти за хорошей, за мечтою. Никогда я не устану идти всегда со мной. Голос твой, взгляд задумчивый твой всегда со мной. Ты, любимый мой, не встреченный мой. Дружочек у ворот каждый вечер меня ждет, но в такие холода мне без валенок беда. Чтобы к милому идти, надо валенки найти. Надо валенки найти. Валенки, валенки прячет моя маменька, все равно я их найду, на свидание пойду. Валенки, валенки прячет моя маменька, все равно я их найду, на свидание пойду. Говорят, любить зимой значит дома быть одной. На морозе стынет кровь, не согреет и любой. Но не буду я страдать, только валенки достать. Только валенки достать. Валенки, валенки прячет моя маленька, все равно я их найду, на свидание пойду. Разговором не боюсь, с милым валенком пройдусь. Пусть морозец горячей, сердцу будет веселей. Буду валенки носить, буду милого любить. Буду милого любить. Валенки, валенки прячет моя маменька, все равно я их найду, на свидание пойду. Валенки, валенки прячет моя маменька, все равно я их найду, на свидание пойду. Неумолимые минуты, концерт наш набирает ход, звучат аплодисменты, как салюты. Встречайте, Семененко Леонид поет. Аплодируем. Ты лети от Волги до Урала, песня журавлиная моя. Проживи 100 лет, облети весь свет и вернись в родимые края.
сердца, как птицы, как бы ни был труден перелет. Вновь берез листва мне шепнет слова, вновь тихонько сердце запоет. Какая песня без баяна, какая зорька без росы, какая сказка без обмана, какое горе без слезы. Если жизнь сложилась словно песня, значит, в песнях сложено прожить. Про родимый край так баян сыграл, чтоб жилось и белось от души. Какая песня без баяна, какая зорька без росы, сказка без обмана, какое горе без слезы, какая песня без баяна, какая зорька без росы, какая Марья без Ивана, какая Волга без Руси. Рано веселые звездочки вышли, чтобы на тебя поглядеть. Если в гармошку бела, все говорит не тая, русая девушка в кофточке белой, где ж ты, ромашка моя? Птицы тебя всюду песни встречают, ждет ветерок у окна, ночью дорогу тебе освещает, выйдя навстречу луна. В мире тебя нет красивее, ты словно песен соловья, ты словно в небе широком и сине, ранняя зорька моя. Мне, дорогая, сердечные муки спать до утра не дают, ведь о тебе все гармонии в округе лучшие песни поют. Если в гармошку убила, все говорит не тая, розовая девушка в кофточке белой, где ж ты, ромашка моя? Где ж ты? Откликнись, подружка моя. Всем здоровья, счастья! Спасибо! В ЦРС к нам приехали.
приезжает разноплановый народ. Кто стихи свои читает, кто танцует, кто поет. А некоторые вот и цыганочку могут станцевать и прочитать красивые стихи. Стихотворение о любви. Встречайте Сергеева Зоя. Читая стихотворение, это мой муж мне посвятил эти слова. Мечтаю с тобой искупаться в снегу и росе, смотреть, как снежинки искрятся на милом лице. Вот выбилась прядка твоих непокорных волос, вот веер морщинок, знакомых до боли, до слез. Ужели все это потеряно мной навсегда? И в сумрак уходит с вечернего неба заря. Я пережду эти ночи, ты только приди. Желанная Зоенька, что же у нас впереди? Венчали нас небо и солнечный луч золотой. Но что мне с тобой, если нет тебя рядом со мной? Наш дом опустел, сиротливая яма под луной. Он ждет, как и я, что ты скажешь ему, мой родной. Желаем, чтобы вы все в достатке жили и между собой дружили, чтобы любовь вошла в ваш дом, чтобы счастье было в нем. Наш концерт продолжает Слепцова Татьяна. Встречайте! Больше нет.
друзья, позвольте мне еще раз поздравить всех выпускников с сегодняшним выпуском, пожелать всего того, что уже было говорено. Вот еще раз счастливой вам дороги, мирного неба, и чтобы то, что вы освоили здесь, пригодилось вам в повседневной жизни. А также от вашего имени позвольте поблагодарить всех участников сегодняшней нашей концертной программы, пожелать им новых творческих успехов, они у них есть. Большое им спасибо. И всем с праздником, до новых встреч!